ты. Молодец. Легкий пикничок на природе. Да, мамочка, легкий пикничок. А я тут, как всегда, книжку смотрю. Это уже второй наш пикник. Нет, третий, потому что у нас еще было там. Да, Еще мы... третий пикник в вашей жизни. А какой вид красивый. Видите, папа нам устроил. На мангале будем шашлычки жарить. Костер для радости жизни. Детки ждут вкусного ужина. На столе все готово. Да. Это называется жареный хлеб. Да.